имеется освещение, видите освещение. Также имеется дополнительная подсветка в виде светодиодной ленты, пишет подсвечен свет. Фраг на стенах 3 штуки здесь. Вот такая декоративная люстра. И еще одна светодиодная подсветка. Здесь это у нас зона отдыха. Здесь стоит такой экран, который можно будет сидеть и смотреть телевизор. Здесь вот стоит телевизор. Это вся стена на декоративных панелях. Также у нас есть здесь ребята, которые очень хорошо вписываются в данный интерьер. После кухни гостиной проходим дальше. Здесь у нас хозяйский санузел, который имеет унитаз, душ, раковину. Здесь у нас спальня. И здесь у нас детская комната. Это у нас детская комната, которая имеет два. Также декоративный радиатор, такой декоративный панель, такой большой шкаф, который до потолка. Он очень вместительный. Здесь полки, здесь у нас раздел, куда вещи все. И также имеются верхние полки, же самое открывается держатель, закрывается также у нас здесь имеется декоративный радиатор, который уже высадок. Также он проходит цветосферы. Вот такая декоративная панель, которая окрашивает все стены. Вот такое декоративное бра. Дополнение к основному освещению, которое у нас реализовано в виде люстры, и также потолочной стены. И еще одна дополнительная подсветка по краю стен, ниши, которые будут также подсвечивать шторы и двери. Также все стены у нас идут под покраску с шпаклевкой, все перегородки между сделаны из силикатных блоков, плотность которого несколько раз выше, чем газа блока, что повышает шумоизоляцию. У нас еще один санузел. Здесь у нас находится раковина. Здесь будет висеть зеркало с подсветкой. Вот такая душ-кабина с распашными дверцами. Унитаз, гигиенический душ, шкаф для принадлежностей. Здесь полочка из плитки и электрический полотенцесушитель. Это у нас спальня. Здесь у нас находится кровать, декоративные панели, декоративная кран, панорамные окна, как и в детской, прикольный кабинет, радиатор, вот такой декоративный такого цвета, и полочка для телевизора, и также шкаф такого же цвета стены. Находится узел холодного и горячего снабжения, коллектор холодной воды, коллектор горячей воды, все разделено, подписано. Здесь у нас имеются конденсаторы давления, также редукторы давления, чтобы регулировать воздуховое давление по норме. Также два клапана Нептун, которые в случае утечки оттуда воду, как холодную, так и горячую, чтобы не было скопления нижних этажей и данной квартиры. Два фильтра, первый чистый, два фильтра, другой чистый. Сам Нептун, который управляет клапанами, и проточный водонагреватель в случае отключения магистральной горячей воды.